К сожалению, здесь ну не в учете, так сказать, и я решил очень заработать. А почему ты это понял? Вечные проблемы с финансами, разработки никому не нужны, а в Европе тебе люди прямо почувствовать, что все, что ты изобретешь или что-нибудь сделаешь, это будет использоваться в промышленности в дальнейшем. То есть ты видишь свой конечный продукт. То есть это очень приятно. Это не то, что ты просто написал полную, сдал и все. Раз. То есть это больше надо, чтобы был практический подход, чтобы была какая-то цель. Не чисто научное любопытство, как у нас любят говорить, а надо, чтобы был их то ход. Так вот, собственно, после кио академии, когда я ее закончил, я поехал учиться во Францию. Сначала это был город Монпелье, очень классный город, между прочим, на, на пляже. Было очень тяжело учиться, как вы понимаете. Потом я приехал учиться в Тулузу, это не так уж далеко, но у них есть очень хорошие университеты, где, ну и вообще химика по образованию. И там очень есть сильная кафедра в плане химии инженерии. А можно вопрос? Конечно, э -э -э можно. Платное обучение а вы... а, нет, не платили за обучение. Я а, как это грант или либо... Это грант от Европейского Союза, называется Erasmus Mundus. То есть есть два типа. Есть просто Erasmus, это только для Европейского Союза, к сожалению, мы под него не выпадаем. Под в все европейские вузы и не имеют права меняться студентами. То есть кто-то там из Польши едет в Испанию, кто-то из Испании едет в Польшу. Такого плана. В Украине таких программ практически нет, к сожалению. А как вы его получили? По интернету. По интернету? Да, Google всему глава. У нас 21 век, так что все можно спокойно найти по интернету. Не, не верьте никому, кто скажет, что я, я там кого-то знаю, я вам помогу работать и у нас. Все можно делать абсолютно самому Это какое-то заявление даже. А, ну, стандартная процедура выглядит приблизительно так, то есть это должно быть motivation. то есть ты просто, это такое письмо на английском языке Где ты пишешь, почему ты там хочешь учиться, каких целей хочешь добиться, что какие усилия ты к этому прилагал бы И что ты уже сделал до этого в Украине. Какая твоя цель и почему программа подходит именно тебе Потом надо свое резюме вставить, ну, на вашем на этапе, я думаю, там, у вас еще нечего вставить резюме так что просто можно вставить аттестат со школы. То есть, если вы хорошо учились, то прекрасно. Если плохо, то не знаю, надо, надо как-то объяснить, почему вы плохо учились. Ну и еще не поздно начать хорошо учиться, я понимаю. Потом надо, ну и, соответственно, небольшая переписка с профессорами, с Европейским Союзом, там кто то ответственный насчет того, почему они должны тебе выделить стипендию. Ну, да, стандартность... ну и дальше пройти конкурс. То есть тебе должен понравиться среди большого количества предметов. Ну, что Приблизительно на ваш раз. Ну, у нас получилось... Мой год, моя стипендия, это... Ну, мой год, мой набор, это было 8 стипендий на неевропейские страны, и на них подалось чуть больше 200 человек. То есть конкурс довольно большой, но ничего страшного в этом нет. То есть то, что подается много, это не значит, что они совершенно все приятно способны. То есть люди часто подаются не по специальности. То есть я был химиком, решил изучить политологию и заряда а вдруг прокатит. То есть э, конкурс не такой большой, как кажется. Не все возможно. Ну и последний этап это интервью. То есть надо показать, что умеешь общаться на английском языке, или на кому не просят, и все отлично. Английский как бы изучал? английский изучал по сериалам. По сериалам? Угу. Ну и плюс в Академии очень хороший уровень английского языка, то есть он хорошо учит. Ну и плюс я смотрел сериалы на английском языке. Если вы еще не смотрите, то советую начать смотреть в оригинале. Будет немного тяжеловато, но это очень а хорошо помогает английский язык. Спасибо. Можно, пожалуйста. А потребны да, сертификаты да. на английском Да, обязательно. Да, exactly. То есть я, в моем случае, я звоню Тойфу. Тойфу? Это что, насколько это... А, это, это Ну, ну это миф, А, на а, Британская компания владеет IELTS, поэтому не говорят, что он такой для Европы, но на самом деле всем все равно какой тест по английскому ты потому что они плюс-минус одно и то же, и что-то они плюс-минус одинаково, то есть это будет или Cambridge, или TOEIC, или TOEFL, или IELTS, в принципе, без разницы, там есть как бы, табличка, как они сравнивают эти вот результаты, и они, в принципе, говорят, какой есть минимум, по какому тесту надо сдать, то есть там, не знаю, TOEFL 90, IELTS 6,5 и так далее. То есть, они Первый раз я сдал довольно плохо на 88, а второй раз 113. То есть уже... И И 120. Ты давно 113. То есть ну, эти тесты они довольно стандартизированы, поэтому они не столько тестируют, сколько, насколько ты знаешь английский язык, сколько насколько ты готовился к этому тесту. Потому что это должен быть... поскольку это стандартизированный тест, то вопросы плюс-минус одни и те же, и меняется только суть. Что, чтобы, можно было сравнить тесты с разных готов и так далее. То есть надо просто очень хорошо их подготовить. То есть сесть целый месяц с принципе, просто учить, практиковаться, там какие-то пробных тестов, в интернете их просто навалом. Тем более у вас есть уникальная возможность пользоваться торрентами, которые у вас не будет в Европе, так что пользуйтесь во всем. Радуйтесь жизни. У нас без, безграничное количество материалов и практиковаться, пока не сдадитесь. Единственная плохая часть их тестов, это один тест стоит где-то 160-180 долларов, да -да. то есть желательно его сдать первого раза. Чеки, а, вопросы? Ну и плюс, если вы подаете, ну, Rasmus не требовал английский язык, но если подаваться по другим программам, которые существуют, например, от посольства Франции, от посольства Германии и так далее, не они требуют, соответственно, сдать результаты английского языка или немецкого языка ну или в какую страну вы подаетесь, они наверное, могут требовать знания локального языка. Но это не, не всегда так. То есть, если вы подаетесь на какую-то программу, которая на английском языке, то есть вы можете просто аргументировать, что вам, вам более важно общаться на английском языке, чем на местном французском. Такое тоже возможно. Это все так все очень просто. А мне дали подвод. Вы обучаетесь в какой-нибудь сейчас? Сейчас в Голландии. И он не, он не он. вы, а ты. Я, я не такой еще старый. Я так надеюсь менталитет там был. Типа а мне, мне, очень нравится. Во-первых, там нету иерархии. Такой жесткой иерархии, как в Украине, например, или в Германии. То есть мне это больше всего нравится. То есть я могу э, с главой департамента пить кофе на перерывах и общаться в футболе. То есть там нет такого. То есть общаться на ты и так далее. То есть я не могу до сих пор представить, что я пришел в свой родной в академию и называл моего декана Толей только Ана Ана Анатолий Флавианович и так далее. То есть, ну, это немного раздражает. То есть, ну, по крайней мере, мне это такое нравится. На английском языке, да? А, ну, на английском языке. То есть, я сейчас на английском языке, поскольку я в детстве был довольно ленивый, чтобы учить другие языки. Сейчас об этом страшно жалею. Но, как есть, так есть. сейчас. Я пытаюсь учить голландский язык. Это еще та радость. он должен потом помочь немного с так, начнем закончу. А, так, а, как, в начале Франции.